Привет, это майор в отставке и вновь со своим мнением. Сегодня коротко, но по делу, про то, как путинская авантюра наконец-то возвращается домой в самое сердце страны. И, кажется, возвращается с размахом. Последние дни с 20 по 23 мая стали настоящим рекордом по количеству украинских беспилотников, которые прилетели на территорию России. Минобороны рапортует о почти 1200 сбитых дронах. Цифра настолько феерическая, что в нее трудно поверить даже по меркам любимой российской статистики, где, как известно, никто никогда не врет. Просто иногда ошибаются на порядок другой. Но даже если взять половину от заявленного, такого еще не было. Где рвались беспилотники? Это Краснодар, Липецкая область, Подмосковье, Тульская, Курская, Брянская, Белгородская области по всей линии фронта и далеко за ней в глубине страны. Сводки напоминают хроники альтернативной России. Не той, где все под контролем, как они говорят, а той, где людям всерьез советуют не подходить к окнам и держать наготове тревожные чемоданчики. В общем, полная жесть. Даже в столице, в Москве, вновь останавливают аэропорты, международные аэропорты. Только вот у людей вопрос, а где гарантия, что завтра не прилетит что-то побольше, чем беспилотник, например? Вопрос справедливый, но с опозданием. Спрашивать нужно было еще в феврале 2022 года, да, пожестче. Самое забавное здесь это реакция властей. Риббентроп, конечно же, Лавров. И вся вот эта кампания выходит на публику и серьезными лицами рассказывает, типа это вина якобы Европы, это Британия, Франция, Германия. В общем, весь Запад дали Украине дроны, это они виноваты. Они нас подставили, они довели Киев до терроризма. Только вот про себя скромно умалчивают. Кто первым начал войну, кто, извините, вторгся в соседнее государство и уже третий год подряд держит в страхе и разрухе миллионы людей. Бумеранг начинает возвращаться во все более внушительном обличии, как вы видите. Путинские медийные марионетки тут же подхватили шарманку. Типа атака – это попытка сорвать переговоры, это преступление против гражданских объектов. И, конечно, Москва ждет международной реакции. Серьезно, что ли? Запели соловьи на соснах, как говорится. Картина выглядит так. Когда российские ракеты месяцами ложатся по украинским городам, стирают украинские мирные дома, когда российские дроны и бомбы разрушают Харьков, Николаев, Одессу, другие города, когда каждый день гибнут мирные жители, это оказывается не преступление, а военная спецоперация. Так они говорят. Но когда к вам под зад прилетает то же самое, вы немедленно требуете от мира жесткой реакции. Зеркало давно себе купите и посмотрите в него. В нем вы увидите источники вашей беды. Реальность простая, к сожалению, цинична. Все, что сейчас происходит в России, это прямое, абсолютно неизбежное следствие той преступной войны, которую начал Путин и его подельники. Никто не заставлял его вторгаться в Украину, никто не тянул за язык, когда он объявлял денацификацию, демилитаризацию, которые обернулись массовым уничтожением всего живого и неживого по обе стороны границы. Все, что теперь сыплется на российские города, это, скажем так, просто ответ. Это бумеранг, который был неизбежен с самого первого дня войны. Это справедливый бумеранг, назову я его так. Слушаю российские власти. Страдают мирные люди, разрушена инфраструктура, закрываются аэропорты, не работает интернет, дети не могут пойти в школу, черт возьми. Звучит интересно, да, действительно. Только вот объясните, почему те же самые фразы считались допустимыми издержками или вообще фейками последние более чем 3 года, когда то же самое переживала Украина? Или, может быть, у россиян какая-то особенная кровь, что к ним должны применяться другие законы войны и морали? Нет, ребята, война всегда возвращается домой, и ответственность за это лежит на тех, кто ее начал. Знаете, всегда раздражает лицемерие. Российская власть любит рассказывать сказки про то, как Россия никогда не воюет с народами якобы, как Россия всегда за мир, как все тяготы – это ради защиты Родины. В реальности вся страна – это заложник личных амбиций одного больного человека, его окружения и безумной машины пропаганды, которая даже из поражений
умудряется вылепить какую-то конфетку, одним словом, победу. И вот тут хочу добавить еще одну мысль. Лично я считаю, что все происходящее – это не только неизбежный, но и полезный процесс. Да, где-то выключают интернет, закрываются аэропорты, часть России там на пару дней просто исчезает с карты авиасообщения, как какой-нибудь там, не знаю, Иран или Северная Корея, например. Но, возможно, у кого-то, наконец, откроются глаза. Возможно, кто-то из тех, кто еще вчера верил путинскому телевизору, зомбоящику, сегодня увидит, что их мир не просто изменился, его разрушили именно те, кого они так долго поддерживали. Может, наконец, найдутся те, кто задумается, куда и зачем ведет страну больной Путин и вся его банда. Может, хоть теперь придет простая мысль, эта война добра никому не принесла. Я уверен, что чем больше будет таких атак, тем слабее будет воздействие путинской пропаганды. Ведь никакой Соловьев, никакая Скобеева не смогут затереть дырку от дрона у тебя во дворе и не смогут объяснить, почему опять не работает интернет, почему твоя область отрезана от мира и почему твоя жизнь внезапно превратилась в хронику боевых действий. Чем больше прилетает, тем меньше остается иллюзий. И рано или поздно даже у самых упрямых, назовем их так, ватников, сработает инстинкт самосохранения. Война, которая возвращается назад к тому, кто ее начал, всегда лечит от пропаганды лучше любого ютуба. И поймите одну простую вещь. С режимом, который ведет агрессивную войну уже 4-й год, разговаривать о мире, о компромиссах, о каких-то там гарантиях безопасности мирным путем, с цветочками там, и шариками просто глупо. Этот режим понимает только язык силы. Его нельзя перевоспитать, нельзя вразумить гуманитарными письмами или там переговорами. Единственное, что может остановить его, это давление, сопротивление и его ликвидация. Мои подписчики часто спрашивают, ну хорошо, а как с этим жить, что делать? Ну я отвечу, во-первых, не обманываться. Верьте не словам по телевизору, а тому, что видите вокруг. Если ваши города начали регулярно попадать в сводки о дронах, если у вас рядом с домом рвутся беспилотники, значит война пришла и в ваш дом. Ждите прилетов ракет. Это реальность, которую не скрыть ни одним сюжетом с какой-нибудь там России-1. Во-вторых, не ждите, что ситуация изменится по мановению волшебной палочки или реформы сверху. До тех пор, пока Путин и его подельники будут продолжать эту войну, дроны будут прилетать. А заявления типа «мы за мир» будут очередным враньем для внутреннего потребления. Никто из Кремля за ваши разрушенные дома и судьбы отвечать никогда не будет. Наоборот, обвинять кого угодно, только не себя. Они могут просто взять и остановить эту войну. Достаточно просто сказать «стоп». Все, что сегодня происходит с Россией, это закономерный итог войны. Но они не хотят этого делать. Не бывает агрессии без последствий, не бывает безнаказанной оккупации, не бывает маленькой победоносной войны, которая не превратилась бы в катастрофу для самого агрессора. Вспомните историю, все это уже было, только теперь это происходит с вами и на ваших глазах. Так что если вы вдруг еще удивляетесь, что вы хотели? Вы вторглись в чужую страну, вы разрушали, вы убивали. Теперь получаете ответ. Это уже даже не карма, это простая арифметика. Я, как всегда, скажу прямо, все жертвы, все разрушения, все страдания людей не только в Украине, но и в России – это личная ответственность Путина. Ни Украины, ни Запада, ни Байдена, ни каких-то там англосаксов, а именно его. И пока он у власти, дроны будут прилетать, люди будут погибать, а страна, Россия, катится в бездну. Это было мое мнение. Соглашаться с ним или нет, решать только вам. Подписывайтесь на канал, делитесь этим видео, ставьте лайки. Не забывайте оставлять комментарии. Всем удачи, всем пока.